Ваше последнее слово. Мне не интересно. Вы-то думаете, что я колю губы? Нет, я связался с пылесосом. Да. Та-та-ра-та! Ладно, теперь. А где это лондонский дождь? До боли, до крика. Маша, блядь. Ты думаешь, мы не заметим, что здесь вода, и ты тут пошел под себя? Кать, один вопрос. Как ты узнал, что у нас отношения был Джонни Депп? Ребята, всем привет! Вы на втором спецвыпуске шоу «Без слов». Сегодня у нас... Обворожительно Павел. Павел, да, Илья. И сегодня с нами Екатерина Колесникова. Поприветствуем. Она еще не участвовала у нас в шоу «Без слов», поэтому она не знает ответа на вопросы, которые мы сегодня будем ей задавать. Как вы знаете, она получать будет от нас, если неправильно ответит, стаканчик воды в лицо. Если же она отвечает правильно, у нее есть шанс отыграться. Мы раскидываем колоду. Если ее масс больше, я получаю также в лицо водой. Подожди, это не горилка? Нет. Поехали! Итак, Илья, держи карточки с вопросами. Первый вопрос. Баскетболист на шоу не смог прокрутить баскетбольный мяч на пальце. Было или не было? Не было. Ну, добро пожаловать в клуб. Уже смотрел этот выпуск? Он не смог. Я уверена, что он смог. Тут будет флешбэк, он не смог взять и прокрутить на пальце мяч. Мне казалось, в баскетболе это... Я не смог. Я по трешке больше. Он просто не захотел. Почему ты первый был именно в Сисе? А мы хотели попасть на конкурс мокрых маек. Возможно, я в этом выпуске останусь полностью сухой, мне пока так комфортно, хорошо. Он на Арбате разрешал прохожим сделать любую тату на своем теле. Да. Ну, вообще такое было, да. Человек, который сидел на Арбате и давал каждому прохожему нарисовать на своем лице, теле любую татуху, которую им вздумается. Сейчас Илья раздаст нам по одной карте, и мы посмотрим, получу ли я. Хотелось бы раздать, и чтобы получил Паша лещей. Ехал Катя, грека через реку. с Видит картами должно быть грека всё окей. в реке рак. Мы смотрим и отдаем Илье. Дай, мое. Я показываю, что Паша правильно был рад первый поворот. Ваше последнее слово. Мне не интересно. Спасибо. Тепленькая, сколько градусов? Вопрос номер 3. Сделали засос от пылесоса и тем самым вызвали аллергию на теле. Может быть, если кто-то до этого тоже сосал этот пылесос? Вы-то думаете, что я колю губы? Нет, я сосался с пылесосом. Пускай да. Пускай да, да? Паш, ну у меня для тебя плохие новости, ты понимаешь, какие? Я прекрасно знаю ответ на этот вопрос, поэтому новости у меня хорошие. Да? Ты уверен, что новости хорошие? Я тоже уверен. Сколько надо это держать? Ну, очертания есть. Ну, Паш, давай. Очертания есть. Давайте попробуем другую часть тела. Повернись, ты. Ты что, не чувствуешь? Мне нравится это шоу. Ну я вот и массирую. А пока я расскажу четвертый вопрос. Участник профессионально выполнил танец в стиле робота. Ну, пускай будет да. Было? Ты или я? Мне кажется, это не совсем был танец робота, но тоже танец. Куда? В какую часть тебе хочется? Ну вот это мне ссыпает. Прицелься. А может шампунь сверху? Приступлю к следующему вопросу по номеру 5. Локаль молоко Смитские. Да. Было? Да. На самом деле, это моя любимая часть Пашиного шоу. Да, было. Короче, Юлиан, это было too sexy. Раз, два, три, четыре, Мой хозяин скупился на безлактозное молоко. 7, 8, 9, 10. Вышел зайчик погулять. Ты тусуй лучше там, она вообще как бы с картами Да дело-то. ты чё? Она просто таролог. Блин! Ебать, ну почти. Походу подговорила все наши карты против меня. Она Теперь просто не сказала, знаю. Давай по новой, Миша, все хуйня. да. Илья, спасибо, но почему ты мне целишься в левое ухо? Ты хочешь... Потому что ты слева находишься. Короче, на шоу. Она как-то забрала еду и убежала у курьера. Я говорю, что нет. Не было? Не было? Точно уверена? Конечно, нет. Нет, ответ нет, все правильно. Зафиксировали. Ты убила курьера за еду. Ты убила курьера за еду, побила курьера, украла еду и убежала от него.
Я теперь сделаю вот так. Ну, более-менее. И теперь все вместе. Кать, знаешь слова? А где-то лондонский дождь, знаешь? Я не знаю, ты Ладно, теперь. А где-то лондонский дождь, до боли, до крика, поздравляю тебя. Итак, следующий вопрос, поехали. Ведущий засунул участнице язык в ухо, Паш, блядь. Что ты я сразу, подожди, вопрос. У нас два ведущих вообще-то в шоу. Это может, Ты точно мог. Она видела этот выпуск, да, Паш? Ну, да, она не могла его видеть, потому что его не было. Один вопрос. Почему наш ведущий сует участницу язык в ухо? Почему не я? Ты так сделал? Все попросили бы. За деньги, да. Она все шоу по команде ведущего. Паша, блядь, ты думаешь, мы не заметим, что здесь вода, и ты тут пошел под себя? Эта ситуация вполне могла быть. Было? Было. Ладно, смотри, мы вот так вот делаем и вот ставим сюда, потому что так было. А мы переходим к оказанию Сандры. Теперь до конца шоу Сандра будет произносить, точнее делать кое-что по команде Ири. Когда он говорит Акуна, ты говоришь Матата и разок хрюкаешь. Илья сам выбирает, когда сказать Акуна. Вытягивай карту. Эта карта сидит напротив меня. Дама Эта пика, карта да. сидит напротив меня, дама. Любимый актер Джонни Депп. Именно этот актер у него любимый был или нет? А что, можно до карты достать? Можно, давай. Так, у карты сейчас свои карты, на которых она сейчас предскажет свой будущий ответ. Давай, тишину. И мы узнаем сейчас. Там очень интересно. Я говорю, что да, такой человек есть на этой планете. На планете? Я тоже думаю, что Джонни Депп себя любит. Кать, один вопрос. Как ты узнал, что у нас в отношении был Джонни Депп? Что? Был Джонни Депп, потому что любимый актер Джонни Деппа Джонни Депп. Правильный ответ! Твой самый любимый актер. Джонни Депп. Так, давай. Бери вот эту, а ты вот эту сверху. эту? Давай. Давай. Китайский на тютюлик. 9 бубе, 10 пика. Парам-пам. Ирина, твою мать, снял штаны до трусов на шоу. Да, конечно, да. Аси ведущий мог снять? И ведущий мог. А какой ведущий потом мог В первую снять? очередь ты. А тут, смотрите, сюрприз. Это мой автограф. Почему я снял штаны? Потому что за день до этого Катя Николакс написала мне на жопе свой никнейм в Инстаграме. Я могу спойлерить, снова эта женщина напротив меня сидит. А вот у меня сидит этот мужчина. О, да у вас идеальная пара. Крести, дама и король. Что ты сказал мужчина? Думал, малет, ё-моё. Давай считаем до 3, да, вместе. Раз, два. Я хотел проверить свою реакцию и уклониться от этого просто вот так. Этот человек как-то заработал 1 миллион рублей за месяц. Я знаю этот ответ. Я его как раз таки видела. Да. Кто это был? Фунтик. Ладно, Паш. Но... На. Подожди, Это что он тебе. сказал? Что он сказал? Да она сказала, что было. Теперь прочитай ответ на вопрос. Твоя самая большая зарплата за месяц. А врать можно? Давай У миллион. нас предпоследний вопрос. Было ли такое? Вызвали такси и не вышли на заказ, Кать? Я, не знаю, потому что он меня всю дорогу обманывает, либо говорит правду. Было или не было? Не было? Нет, было. Не было. Не было. Вызвали на такси и не вышли на заказ, это же было при мне. Это был... Паш, Да, Паша. Давай сейчас закажем такси, но ты не выйдешь. Оставляешь телефон на звучном режиме. Если таксист звонит, когда он приедет и будет ждать тут тебя, ты просто говоришь, что я ничего не заказывал, типа ты на ребенок балуется с телефоном и все. Милый таксист, прости нас, пожалуйста. Прости. это все Паша виноват. Итак, мы заказываем с нашего адреса на Светланскую. Итак, вопрос следующий. Облапала соперников в поисках конфетки. Прикинь, какое шоу конченое. Нет, ты, короче, заходишь за угол, за школу, тебе говорят, хочешь конфетку попробовать? Финальный вопрос тоже погадаем. Кстати, Катя нагадала, что у меня в течение 2 недель должен быть секс. В августе месяц. Так что девочки выстраивают. Быстрее. Ну ладно, я тут не понимаю сейчас, но пускай будет, да. Ты можешь сама посмотреть сам внизу просто. Блин, я замужем вообще. Выше, выше, выше. Что, спиной можно крутить? Там уже зону замужем. Куда вы Она прицепились? точно в верхней части. Могу это сама сделать. А подожди, мы же карты не поиграли. Ладно, давайте вот так. Я хочу знать заранее ответ. Скрывайтесь! Ну ладно, можешь сделать это сама, пожалуйста. Я могу привстать.
Свеженькая питьевая водичка. Спасибо всем нашим. Итак, ребята, это было шоу «Без слов», спецвыпуск номер 2. В студии были самые лучшие наши рефери Илья Скороходов, Павел Неволя и Катя Ересникова. Подписывайтесь на канал, ставьте ракетку в топ, пишите комментарии. Всем пока-пока!